Как поживает моя любимая племянница? У нее все отлично. У нее небольшой насморк, но... А? О, нет! Она сожгла наш склад украшений для ночи кошмаров. Но у нас нет никаких... то есть... О, нет! Странное это шоу, однако говоришь о нем ты буквально каждый день, и тебе совсем не лень. Этот путь не ясен, к стаду ты примкнуть согласен. Передача для детей, как ты гордишься ей. Подумай головой, мультик розовый